Телепередачі перехрестя і ми пропоную вам переглянути другу частину семінару, як жити разом довго і щасливо. Так, Що такое весна? Весна это період такої надежди. Ощущение все впереди, все в будущем. Це щастя. Це когда очень хорошо. Якщо когда денег на свадьбу ударили, такое, знаете, пребывание в сериализме. <laughs> И ощущение, что дальше все будет только лучше. Но потом наступает э, другой период жизни, когда рождается ребенок. Скажите, это хорошо или плохо? Очень <laughs> хорошо. У меня есть друг. Короче, у нас с детьми получилось вот так сразу. Ну, через год у нас уже чуть больше даже. У нас родилась ну, дочь. Ну, больше, чем через год. Ну, то есть все в канонах, красиво у нас все получилось. Не, не так, что только поженились, и вот как раз и сразу же через три месяца родился ребенок. Да. И у всех в головах там, а, понятно. У нас все было красиво, там были сроки, правильные сроки, повода для э, этих не было. Э, когда рождается ребенок, все меняется. Структура семьи меняется. И один друг мне сказал, одно дело, когда ну, в семье рождается ребенок, это трудности сразу. Правда или нет? Да. А сколько трудностей? Да. Вот кто помнит, когда у вас ребенок родился? Я помню, когда у меня родилась дождь, первая Я не шел, я летел. Я шел, я думал, люди. Я отец! Вы не... Ну, внутри это же просто состояние. Кто помнит? Это же здорово, правда? Эти походы к роддому, эти записки, эти... Я квартиру не просто дом по все убрал. Я вырезал все и покварцевал. Это когда первая душа Потом я этого не делал. Но первая душа это было там я был более скромен уже. Там. Но там я выложился на 100%. Я покварцевал квартиру. Это, это было, да. Короче, этот друг мне сказал, одно дело, когда ну, э, есть дети, но трудности бывают, а другое дело, когда их нет трудностей в семье. Кто понимает, о чем я говорю? Они 7 или 8 лет прожили, у них не было детей. Уже потенциально диагноз бесплодия. Понимаете, когда уже у ваших сверстников, у всех по два бэби, а у вас нет, это, это плохо. Но ну, это тяжело. Это другая сторона нагрузки. Да или нет? Поэтому о чем речь? О том, что в каждом сезоне есть свои радости, есть свои трудности. Это нормально. Что такое лето? Лето – это сезон, когда рождаются дети, и это пора очень горячая. Лето – это пора очень горячим. Нужно работать, нужно зарабатывать, нужно решить кучу жизненных вопросов. Деньги, которые подарили за свадьбу, давно закончились. Поменялась идея. Знаете, у детей спрашивают, а, а откуда возникают деньги? Как откуда? Из кошельков родителей. Ну тут ты сам становишься родителем. И ты понимаешь, природу происхождения денег на... И так далее. Лето ⁇ другая пора жизни. Что такое осень? Это когда детям становится, вот они приходят в подростковый возраст. Начинается осень. Дети становятся подростками. Лето длится 10, 12, 13, 14 лет. Вот это пора лети, летнего периода. И это пора не просто пора отпусков. Это пора большой нагрузки. И в каждом этапе жизни нужно знать, что нужно делать в этом сезоне. Летом очень важно научиться выделять время друг для друга. Этой теме у меня посвящен целый семинар. Он называется супружеское время. И для молодых семей, вот вам прямой месседж. Вам рекомендую, настоятельно рекомендую, послушайте этот семинар. Узнайте, о чем любит речь. Не пользуйтесь своими предположениями и догадками по этому поводу. Получите точные знания. Потому что предположение и догадки, самые низкие не знаний. Кто понимает, о чем я говорю? Что такое супружеское время? Как его создать? Как его сохранить? Что нужно делать друг, для друга каждый день? Раз в неделю? Раз в месяц? Раз в квартал? Раз в год? Потом наступает другая пора. Еще 10 лет дети из родительского мира вылетают. И вы, конечно, двое. Вы... А у вас система взаимоотношений установилась такая, знаете, опосредованная. То есть вы общались друг с другом через детей. Знаете, бывают родители с детьми более привязаны к детям, чем друг к другу. А дети уходят, они не должны с вами жить всегда. В ваших семейных отношениях назревает что? Кризис. А если об этом знать заранее? Можно что-то изменить? Если у вас есть еще год, два, три, кто-то что-то реально сделал бы со своими деньгами, если они у вас были, если бы вы точно знали, когда наступит кризис. Правда, что-то смогли моим сделать? То же самое в семейной жизни, есть предсказуемые кризисы. Я не говорю, что могут случаться вещи, которых мы в жизни не заказывали. Случаются травмы, случаются трагедии, случаются... Все случается. Бывает смерть приходит, бывает болезнь приходит. И это тоже бьет по отношениям. Но есть вещи, которые предсказуемы. О них нужно знать. Этому посвящен специальный семинар. Я говорю об этом в таком ознакомительном поверхности. Глубокий уровень. Это уже ну, нужно просто целиком этот семинар пройти. Более того, на основе семинара о четырех сезонах супружеской жизни можно нарисовать и создать персональную карту нашей совместной семейной жизни. И это уже тренинг. Понимаете, что я Ну не просто теорию прослушали. Да, интересно. Взять и создать свою персональную карту. То есть, где мы находимся? Сколько лет мы прожили? Сколько лет детям? В каком мы сезонке? Какие дальше будут происходить процессы? Что рекомендуется сделать в каждом сезоне? Что мы уже пропустили, но еще не поздно вернуть. Понимаете, о чем я говорю? И кроме вопроса, где мы находимся в плане сезонов, есть еще одна концепция, которая является диагностической. То есть как бы к врачу приходите и говорите, доктор, у меня тут болит. Что доктор сделает? Сразу выбежит лекарство? Он должен поставить диагноз. Правильно? Чтобы поставить диагноз, что нужно сделать? Сделать обследование. Вот смотрите, у два диагностических семинара. Первый это сезон жизни, где вы находитесь. И второй состояние, в котором находится ваш брак. Пять состояний, в которых находится ваш брак. Первое начинают с субъективной оценки. То есть просто, как, вы, как вам кажется, как вы считаете. Пять состояний. С самого нижнего начинают. Самое нижнее состояние на грани развода. Смотрите, руки поднимать не надо, но выбор внутри себя сделать нужно. Договорились. Как вы думаете, где вы находитесь? На грани развода, самый низкий. Дальше. Выживаем. Дальше. Стабильно. Состояние ваших отношений в браке. Стабильно. Дальше. Замечательно. И дальше. Выше. Великолепно. Вот пятибальная шкала. Сделайте для себя какую-то отметку. Как вы думаете, как вы чувствуете, в каком состоянии находятся ваши супружеские взаимоотношения? Повторить? Да, я повторю. Так, да. Да. Кстати, концепцию кистей я использую часто, ну, как наглядное пособие, да? Смотрите. Э -э На грани развода выживаем стабильно, замечательно и великолепно. Теперь смотрите, что важно сделать. Важно честно самому себе не говорить, что а у нас все классно. Не, ну если, если вы так считаете, так чувствуете, то пусть так и будет. Теперь эти две концепции очень интересно интегрируются. Как вы оцениваете ваше взаимоотношение по этой пятибалльной системе. Замечательно, сколько лет браке. Понимаете, что есть разница, когда у них весна, и у них все замечательно. Или когда у них осень, и у них все замечательно. Кто разницу видит? Это интересно? Скажите, есть куда улучшаться? Всегда есть куда улучшаться. Теперь смотрите. Вот сразу домашнее задание. Простое, легкое. Есть то, как муж на этот вопрос ответит, и есть то, как жена ответит на этот вопрос. Это ничего страшного, что вы не совпадете в оценках. Например, как вы оцениваете состояние вашего брака по пятибалльной вот такой системе? На грани развода выживаем э, стабильно, замечательно, великолепно. Муж говорит, замечательно. Жена говорит, выживает это не повод для конфликта это повод для того, чтобы начать изучать у нас могут быть разные ощущения, да, нет? и по этому поводу у меня есть глубокий семинар и по этому поводу у меня есть более объективные оценки например, человек стабильно, а такая, знаете, троечка а что такое стабильно? даю определение только того, что такое стабильно. За все остальные сейчас говорить не буду, потому что мы не, не вмещается в формат. Просто смотрите, кроме субъективной оценки, есть еще объективное. Правильно? Вот определение, что такое стабильный брак, что его характеризует. Независимо от того, сколько они прожили вместе. 5, 10, 20, 30, 50 лет вместе. Вот определение того, что такое стабильный брак. Супруги знают и восполняют базовые потребности друг друга. Точка. Супруги знают и восполняют базовые потребности друг друга. Стабильно. Что значит знают? Вы знаете, что мы можем многие вещи знать интуитивно? Ну, догадываться. Кто может, если, например, вы приходите к себе домой, в квартире нет света? Полная, стопроцентная тьма. Но кто на ощупь в состоянии найти дверь в кухню? Открывайте холодильник, обычно оттуда свет, а сейчас нет света. Но вы знаете, где что у вас лежит. То есть, ну, вы все-таки некомфортно, но вы в состоянии справиться с тем, что вы найдете какие-то, вы можете ориентироваться в темных. Да. Свечку Баст... А ну на свечке. Какое условие тренинга? Вы знаете, как это? Не можно! Сколько это важно? В чем речь? Я говорю, что интуитивное знание это знание на ощупь. Это когда ты знаешь, ну ты просто догадываешься. И для того, чтобы перейти на новый уровень, качественный новый уровень, чтобы из стабильности перейти и сделать замечательными отношения, нужно точно знать то, что касается потребностей друг друга. Одна супружеская пара прожили вместе 50 лет. 50 лет вместе, золотая свадьба. И все эти 50 лет у них был свой такой ритуал, когда жена отрезала корочку у хлеба, она всегда давала ее мужу, а муж всегда брал эту корочку и отдавал жене вот ну, то, что мякиш что называется, да? Но в этот день, 50-летний юбилей, жена вдруг сказала, 50 лет я отдаю ему корочку, могу я хоть раз себе позволить это удовольствие? она очень любила корочку. 50 лет она жертвовала эту корочку ему. И сейчас я начну дети. Трохи, трохи. И в этот момент она взяла и оставила корочку себе и дала ему тут кусочек хлеба с мягкой. И он сказал, дорогая, спасибо тебе, что ты сегодня, я 50 лет ждал этого момента. Он любил мякиш, но из-за любви к ней он всегда ел вот Она из-за любви к нему всегда ему ее отдавала. Чего у нас учит эта притча? Знать потребности, да. Да. Если мы не будем осознанно прояснять ожидания и потребности друг друга, да. то в лучшем случае мы друг для друга будем делать то, что хотели бы, чтобы делали для нас. Если мы осознанно не будем узнавать, что, что важно, что ну, необходимость для нашего партнера, то мы в лучшем случае будем делать для него то, что хотели бы, чтобы он делал для нас. Исходить из своих симпатий, интересов, пониманий и так далее. И так можно 50 лет страдать. Но страдать не обязательно. Я думаю, вам було цікаво, а зараз продовжимо розмову з пастором церкви благодать Миколою Гайдучком. Чи є у вас в планах організувати подібні семінари? Так, Вікторія, ми хочемо на осінь запросити цього спеціаліста Миколи, Єжова ще раз Чорноград. Люди чекають продовження, і йому є щось для нас сказати. і Хочеться ще багато що в нього почути. Також дати звіт, як ми використовуємо те, що він нас навчив до цього часу. Наскільки мені відомо, воєпастор церкви Благодать. Чи відбувалися подібні семінари цього року? Так, Вікторія, Я являюся пастором християнської ванкої церкви Благодать, і ми багато мероприємств проводимо. Ми активна громада в місті за межами міста. В Січні місяці ми особливо попрацювали у плані, щоб разом з місією добрий самарянин. Та роздати подарунки дітям, багато подарунків в школах, в навчальних закладах, в садочках, на вулиці, в народному домі, і також давати дітям концерти на цю різну тему і хороші благословені, побажання. Яка головна ціль заснування нової громади у Червонограді? Я вважаю, що для України потрібно ще працювати, щоб було більше духовності, моралі і християнських громад, громад ніколи не буде. Замало, щоб піднімати духовний рівень, духовну мораль нашого населення і тих громад, що є є замало, щоб обслужити душу людей, обслужити серця людей, давати їм поради, приділити увагу. І нехай ще буде більше в місті серед нас, християнських хороших громад, які би опікувалися безсмертними душами людей. В чому заключається ваше служіння? Зазвичай я навчаю людей слова господнього по неділям і в інші дні проповідую Євангелія. Також ми індивідуально спілкуємося з людьми, щоб поговорити про життя, про долю, про душевні труднощі, якісь, про вихід ситуації. приділяємо велику увагу для того, щоб молитися про людей і їхні потреби. Молимося щиро про країну нашу, про те, щоб все було гаразд, молимося про владу, про всіх людей і про інші народи. Де ви здобули освіту служителя професійно-духовного освіту. Я здобув в Латві місті Лгава. Навчався там в 1992 році, також пізніше закінчив інші біблійні коледжі. Головна ціль моєї життя це мати спільність з Богом і проводити інших людей у спільність із ним, аби всі люди жили дружньо, разом, тому що ми ходимо під одним небом, і У нас є один Бог, який любить всіх людей в Україні за її межами. І проводите ви місіонерські подорожі за межами країни. Так Вікторе, інколи доводиться бути за межами країни. Дальне моя подорож з дружиною була в Південну Африку, вона особливо запам'яталася. Ми провели там один місяць часу і доводилося бути як священнослужителю в церквах, які складаються з білошкірих людей. І також ми відвідували і служили в церквах, де люди є чорношкірі, вони проводять окремі богослужіння в окремих населених пунктах. В Південній Африці живе 40 мільйонів чорношкірих людей. І вісім мільйонів білошкірих людей. І серед одних і других є багато християн. В самому вони є християни. У минулому їхні батьки були ідолопоклонники, а декілька сот років тому вони вернулися в християнство. І відмінності від церков, де є люди білошкірі, і відмінності церков, де є люди чорношкірі. В чорношкірих церквах запам'яталися, що люди з особливою такою наснагою служать Богу. Вони так співають, що аж вуха закладає. Вони такі радісні, щасливі, маючи багато проблем, не маючи достатньо їжі одежі. Вони сильно сильно люблять Бога, і це був хороший приклад для нас. І з цієї сторони я міг передати їм вітання з України, передати свій християнський досвід, як ми в Україні служимо Богу. І це було також цікаво. Які чудеса ви бачили у своєму житті? Е, найбільше чудо це коли серце людини міняється. Бог говорить, що хоче зробити із такого камінного твердого серця, щоб серце було м'яке, добре, приємно. І не раз доводилося бачити людей, котрі були такі трошки жорстокі, черстові, небогобійні, коли вони ставали людьми з м'яким серцем, з добре серцем, коли вони просили у людей пробачення і міняли своє життя. Це відбувалося і в'язницях, в коли відвідували це, відбувається з людьми, котрі. Можливо, молоді люди батькам непокірні, можливо, наркомани. Потім їхнє життя міняється через те, що слово Боже реально впливає в їхнє життя. Також велике чудо, коли сім'я, котра в розводі, вони знов стають жити разом. Це щастя для суспільства, це щастя для них. Це також є чудо. Коли чоловік з дружиною з'єднюється, і діти вони дуже радіють саме. Дякуємо за розмову. Пані Вікторія, дякую, що запросили мене в студії. Було приємно з вами. поспілкуватися. Нехай Бог благословить вас и ваше особисте життя и нашу країну.